В МЧС предупредили москвичей об усилении ветра. В МЧС предупредили жителей Москвы об усилении ветра до 17 метров в секунду в период с 3 часов ровно до 9 часов, ровно во вторник, 12 мая. Спасатели рекомендуют обходить шаткие конструкции, рекламные щиты, не укрываться под деревьями. Автомобилистам следует парковать машины вдали от деревьев и слабо укрепленных конструкций. Ранее в Москве и Подмосковье объявили желтый уровень погодной опасности из-за порывистого ветра. Период предупреждения с 21 часа ровно 11 мая до 19 часов ровно 13 мая. По прогнозам, во вторник температура в столичном регионе вырастет до 25 градусов. Однако затем стремительно похолодает.